А сьогодні розповсюдженість захворювань лор-органів є значною в Україні і світі. Підходи до їх діагностики і лікування різноманітні. Великий досвід у лікуванні цієї патології має Херсонська обласна клінічна лікарня. Ото ларингологічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні було організовано у 1950 році. У різні періоди відділення очолювали талановиті лікарі, і кожен із них вніс. Свій вклад у розвиток справи сучасне покоління фахівців продовжує традиції своїх попередників і забезпечує надання спеціалізованої допомоги хворим з лор-патологією. Віталій Миколаївич, ваше відділення знане в Україні, знане в області. І от хотіла, щоб ви сказали, кого обслуговує ваше відділення і хто звертається за допомогою. Ну, наше отделение, это да, оказывает помощь э, всем жителям района, э, жителям области, но мы никому не отказываем и же, пациентам из других областей, э, также у нас пролечиваются люди э, с других стран, э, то есть э, спектр объема оказания помощи доступен для каждого пациента, вне зависимости от области, от государства. Хотела, чтобы вы несколько слов сказали про ваше отделение, вот как оно на сегодня выглядит. В нашем отделении пациенты получают как консервативное, так и хирургическое лечение. Хирургическое лечение мы используем и работаем с современными методами, такие как эндоскопическое оборудование что позволяет нам да, минимизировать объем самооперации, минимизировать повреждение здоровых тканей. Это облегчает и уменьшает время провождения здесь для пациента. Виталий Миколаевич, а с какими проблемами завертаются у отделения хвори? По статистике Всемирной организации здравоохранения, каждый третий человек нашей планеты в той или иной степени страдает лор-заболеванием. Но, к сожалению, не каждый пациент обращается к лор-врачу. Часто он использует самолечение, часто лечится по интернету, прибегает звонкам друга, рецептам, бабушкам. И зачастую все эти факторы приводят к хронизации процесса. То есть да, пациент угу. приобретает хроническую форму того или иного лор-заболевания. Какими же жалобами приходит к нам в областную больницу? Очень часто это острая боль острая боль в ухе, острая боль в горле, гное течение, как с ушей, слизисто-гнойное выделение с носа, снижение слуха, нарушение разборчивости речи, затрудненное носовое дыхание, охриплость голоса, дискомфорт в горле. Масове кроватичення і такі на сьогодні які можливості для діагностики лор захворювань є в Херсонській обласній клінічній лікарні? В нашому відділенні є... очень большой спектр для диагностики лор-заболеваний. Очень нам помогают коллеги с эндоскопического отделения поликлиники. Большую весомую роль для постановки диагноза нам помогают коллеги с кабинетов МРТ и МСКТ. Очень большую весомую роль помощи несут коллеги рентген кабинетов. В совокупности это мы можем В короткі сроки поставить правильний діанос і почати на ранніх етапах лор лорзаболівання. Які методи лікування практикуються сьогодні у лор відділенні? В нашем отделении пациенты получают как консервативное, так и хирургическое лечение. Хирургическое лечение мы стараемся максимально проводить современными методами, такие как эндоскопические методы. Какие же преимущества да, эндоскопического исследования, диагностики и хирургического лечения? Для диагностики да, не требуется в принципе, никакой у нас подготовки пациента. Это безболезненность, это малокровность, большая диагностика и визуализация патологических лор-состояний слизистых и там, других лор-органов. В хирургическом плане для чего удобно и эндоскопическое да, оборудование, эндоскопические методы. В том, что хирург, видя на большом экране увеличенные патологически измененные какие-то да, образования или там, гипертрофии слизистых, или там другие какие-то э, патологические участки, он может максимально щадяще обрати ці образовання, цілісність здорових тканей. в цьому стоїть роль для використання ендоскопічного для лор-операцій. Сьогодні медицина переживає процеси реформування. І от в цей період, які перспективи розвитку має ваше відділення? К сожалению, сейчас во многих областях идет нехватка лор врачей. Многие районы нашей области отсутствует кабинет для приема да, пациентов с проблемами лор органов. Эту проблему взяли на себя семейные врачи. Сказать по правде, нету столь такого материала да, для работы, чтобы семейные врачи смогли оказать помощь при лор заболеваниями mm -hmm. поэтому очень часто к нам доезжают пациенты уже с запущенными формами, ста формами да, да э, что утрудняет и нам работу и, и диагностику соответственно. Мы проводим совместно да, с коллегами нашей областной больницы плановые выездные работы, которые от 4 до 8 выездов в месяц мы ездим по районам, осматриваем пациентов не только с патологией наших органов, смежные заболевания. Консультируем тяжелые больным э, очень часто консультируем в отделениях реанимации э, области. Э, очень часто нас вызывают районы для наложения э, ургентных трахеостом, люди, которые да, длительно находятся на искусственной вентиляции легких, которым требуется продолжительная интубация трахеи, мы выезжаем на трахеостомы, э, потому что некому оказывать такую помощь, и ездим мы. У час, коли так динамічно розвивається приватна медицина, відділення бере на себе найскладніших хворих, адже вони потребують лікування у стінах багатопрофільного медичного закладу. ни одна частная структура не окажет такого подхода к лечению лор-заболеваний, как и наша областная больница. Потому что не во всех частных структурах есть такое оборудование, как у нас. Я считаю, что в областной больнице одно из самых лучших оборудований, в частности в нашем отделении. Да, это эндоскопические стойки и шеверная система, которая для нас играет весомую роль и мы держимся на высоком уровне оказания помощи и мы даем большую конкуренцию для частной медицины. А какие возможности есть для лекарей вашего отделения от в плане подвышения квалификации, какие на сегодня доступны? Наши доктора на данный момент, да, каждый из докторов. Все проходят курсы повышения квалификации. Каждый доктор у нас едет два раза в год на международный симпозиум по лор-заболеваниям. Каждый доктора проходят курсы на кафедрах разных медицинских университетов принимают участие в разных семинарах делают доклады раз в два месяца у нас проходит в общество мы выступаем для даем какие-то советы докторам районов делимся ими рассказываем интересные случаи заслушиваем докторов с районов о их проблемах и даем какие-то советы по... рішення цих вопросов. Якщо у людини є проблеми і її зацікавить наша розмова, от яким чином хворий може звернутися до вашого відділення і що для цього потрібно? В відділення, так, непосредственно в обласної батьки, приїжджають пацієнти з інших районів вже з направленням. Але, в многих районах нет, как я говорил, лор врачей, нет возможности у пациента взять направление, мы никому никогда не отказываем на приеме в консультативной поликлинике, либо к нам в отделение, пожалуйста, приезжайте, будем всегда рады помочь. Контактный телефон вы увидите сейчас внизу нашего экрана. В любой момент, пожалуйста, с 8 до полтретьего вы можете свободно звонить, либо проконсультироваться лично со мной, либо с докторами нашего отделения. І на завершення розмови традиційно ваші побажання телеглядачам. Я хочу пожелати нашим телезрителям нашим пацієнтам е здоров'я. чтобы поменьше, конечно, они обращались за помощью к нам, вели здоровый образ жизни, радости все, мирного неба нам над головами, всего самого хорошего. За календарем уже весна, але погодные условия еще не сприяют такому весняному настрою. И скажите, вот ваши порады вот межсезонья дуже опасны для здоровья. И напоследок, да, хочу дать совет нашим телезрителям, чтобы они одевались по погоде в эти весенние дни, потому что в этот период наиболее высокая заболеваемость со стороны лор-органов, чтобы меньше находились вы, да, в лечебных учреждениях и здоровья вам побольше. Я вам тоже бажаю здоровья, дякую за всю разговор и бажаю успехов. Спасибо.